Ноутбук-планшет 2 в одном со стильным дизайном, алюминиевым корпусом, компактными габаритами, ярким сенсорным IPS-экраном на 13 дюймов, поддержкой режима йога, Wi-Fi 6 версии, поддержкой фирменного стилуса, процессором Intel i3-1215U Gen 12, отличной системой теплоотведения, и это небольшая часть того, что можно прочесть в рекламе к гибридному ноутбук-планшету под названием Chewy FreeBook на 13 дюймов. Но как же на самом деле дела обстоят у данной модели, я сейчас вам расскажу. Распаковка. Поставляется эта модель в простой коричневой коробке из плотного картона. Но пакинг отличный, так как все упаковано надежно и компактно. На упаковке есть название и краткие характеристики модели. Сам комплект поставки скромный, так как есть сам ноутбук-планшет, краткое руководство пользователя, адаптер на 65 Вт и кабель питания. Ноутбук поставляется в стандартной комплектации, как у меня, а также можно приобрести комплектацию вместе с фирменным стилусом. Габариты устройства 301 на 267 на 17 мм, а вес 1 кг 384 грамма. 7 обзоров в неделю выгружаю, ежемесячно разыгрываю 5 Mi Band 8 серии за лайк, подписку и комментарий к любому видео. Помимо этого еще, возможно, iPhone 15 разыграю, если мы набьем 5000 лайков. Условия конкурсов, которых под конец месяца всегда много, и мои контакты в описании. В прикрепе мой телеграм-канал с промокодами на Алиэкспрессе, все розыгрыши 30 числа каждого месяца на стриме. Перейдем же к устройству. Полетели. Приобрести Chewy FreeBook можно в единственной серой расцветке. Внешний ноутбук-планшет выглядит привлекательно, дизайн действительно хорош, минус только за большую нижнюю рамку в 23 мм с надписью Chewy. Конечно, в использовании на нее практически не обращаешь внимания, и скорее всего это техническое решение, но хотелось бы, чтобы она была поменьше. Корпус устройства выполнен из авиационного алюминия, но только внешние крышки, так как торцы, где находятся разъемы, и внутренняя панель, где расположена клавиатура с тачпадом, разумеется, пластиковые. Корпус не марки, сборка качественная, в этом плане все хорошо. Открыть одной рукой крышку с экраном нет возможности, основная часть поднимается вместе с ней, но крышка открывается на 360 градусов, так как это ноутбук-планшет. Шарниры хорошие, откидывается крышка с экраном удобно, ко всему ее можно зафиксировать в любом положении. Клавиатура и тач в режиме планшета автоматически отключаются, что очевидно, но не всегда, так как иногда, используя FreeBook как планшет, проскакивали ложные нажатия на клавиатуру. Пилить и пилить им еще прошивки. Далее на корпусе расположили зеркальную надпись Chewy с тиснением, антискользящие ножки, вентиляционное отверстие, кнопку питания на правом торце для того, чтобы было удобно включить ноутбук-планшет как в режиме ноутбука, так и в режиме планшета. Один полнофункциональный USB-порт с поддержкой зарядки DP и передачу данных USB версии 3.0. Один USB-C порт версии 3.0 с поддержкой передачи и зарядки, один USB-C порт версии 2.0, световой индикатор и разъем на 3,5 мм. Подключить к внешнему монитору данную модель возможность есть, как и подключить другие устройства к FreeBook. Далее клавиатура без цифрового блока, но плюс, что клавиши управления курсором не урезанные. Русских букв нет, к сожалению, но лично для меня это не столь важно. Удобно, что есть 3 режима подсветки клавиатуры, ко всему подсветка хорошая. Ход клавиш небольшой, но ощутимый. Звук постукивания не громкий. Печатать комфортно, тачпад под руками лишь слегка мешается, но к этому быстро привыкаешь. Сам тачпад разместили по центру, но размеры его не из маленьких, 129 на 85 мм. Тачпад с матовым покрытием, поверхность тактильно не особо приятная, но это, как говорится, все на вкус и цвет. При этом палец по нему скользит хорошо, он имеет 2 скрытые кнопки и в использовании тачпад в целом удобный. Что касается системы безопасности, сканера отпечатков пальцев нет, к нашему сожалению, как и нет поддержки разблокировки по лицу. FreeBook можно разблокировать только стандартными способами. Далее, данная модель имеет встроенную веб-камеру на 1 мегапиксель, качество картинки достаточное для видеовызовов, но не больше однозначно. Механической или системной шторки приватности нет, за что тоже отдельный минус. Встроенный микрофон отрабатывает хорошо, проблем во время видеозвонков я не обнаружил, собеседник не жаловался на качество передаваемого звука, для вывода звука предоставили стереодинамики, их расположили сверху клавиатуры и на торцах корпуса. Качество звучания неплохое, динамики громкие, но я ожидал лучше звук, он плоский и низких частот мало. Конечно, его хватит для просмотра роликов, возможно, кому-то подобного звука хватит и для просмотра фильмов, и даже для прослушивания музыки. Но я бы советовал подключить какие-либо внешние устройства для вывода аудио. Ноутбук-планшет оснащен сенсорным IPS-экраном на 13,5 дюймов 2К от BOE с разрешением 2256 на 1504 пикселя. Соотношение сторон 3 к 2, цветовой охват 100% sRGB, плотность пикселей 201 ppi и 8-битной матрицей. Сразу отмечу, что экран поддерживает мультитач, и экран спокойно откликается на 10 касаний одновременно. Экран, разумеется, с глянцевым покрытием, отпечатки пальцев остаются моментально, но экран без проблем чистится. Боковые рамки, как и верхние, 8,5 мм, частота обновления экрана максимум 60 Гц. При измерении яркости экран выдал 550 люксов. Подсветка довольно равномерная, углы обзора в пределах нормы и сильных
искажений в цвете я не обнаружил. В домашних условиях яркости более чем достаточно, как в целом и на улице, но бликов много. Сенсорный отклик хороший, в использовании FreeBook как планшет удобный, но, конечно, он тяжеловат для того, чтобы держать его на весу. Автоматический поворот картинки срабатывает корректно, устройство поддерживает фирменный стилус Chuwi HiPen H7 с чувствительностью к силе нажатия 4096 уровней. Что касается цветопередачи, то она тоже хорошая. Картинка контрастная, насыщенная. Экран подойдет как для стандартного использования, так и для небольшой работы со цветокором. Перейдем же к железу. Процессор установлен в моей модели Intel Core i3-1215U Gen 12 с 6 ядрами и 10 мегабайтами кэш памяти третьего уровня. Техпроцесс 10 нанометров, 8 потоков, тактовая частота 1,2 ГГц, а в турбо-бусте он может работать на 4,4 ГГц. Также есть модификация на процессоре Intel i5. За графику отвечает Intel UHD Graphics, система охлаждения с медной пластиной. Ноутбук-планшет довольно тихий, но отмечу, что за время тестирования пару раз FreeBook даже при обыкновенном серфинге в интернете ощутимо нагревался. Оперативная память распаянная, LPDDR5 на 12 ГБ. Увеличить ОЗУ возможности нет, это тоже минус. Накопитель SSD M2 PCIe версии 3.0 X4 на 512 ГБ. Заменить накопитель можно на накопитель максимум до 1 ТБ, но отмечу, что открыть тыльную крышку очень даже проблематично. По связи поддерживается Wi-Fi 6 версии, установлен адаптер AX201, Bluetooth версии 5.2, операционная система в стоке Windows 11. Система работает довольно быстро, подвисаний за время использования я не обнаружил, за что плюс. Емкость аккумулятора 5000 мАч, 38 Вт-часов. Полный цикл зарядки от родного адаптера питания у меня занял 2 часа. За 1 час просмотра видео на YouTube на 100% яркости и со 100% громкости динамиков уходит в среднем 55% заряда. К слову, пропуски кадров есть, но в пределах нормы. За 1 час в легких играх уходит 65-75% заряда. Да, время автономной работы маленькое, такой расход заряда не каждому подойдет. PUBG Battleground даже на низких настройках графики играть невозможно. Ко всему, в легких играх также периодически проскакивают подвисания и лаги. Но в целом удивляться нечего. После 1 часа 30 минут в играх нагрелся ноутбук до 40 градусов, а тактильно корпус был достаточно горячий. Но помним, что может быть это и хорошо, это очень правильно. Замечают, что 40 градусов для процессора в ноуте это не температура. FreeBook не про игры, только если про игры, которые не требуют большой производительности. Шахматы, шашки, нарды. Перейдем к тестам. В синтетических тестах данная модель показала неплохие результаты. Geekbench 6, OpenCL Score 8785, Vulkan Score 10401, Single Core выдал 1452, Multicore 4913. В Crystal Disk Mark чтение 3488 мегабит в секунду и запись 3072 мегабита в секунду. Cinebench R23 выдал в многоядерном тесте 2507 PTS, а в одноядерном 743 PTS. Минусы: нагрев во время серфинга в интернете и даже в простое малое время автономной работы, большая нижняя рамка, нет сканера отпечатков пальцев, нет шторки приватности для камеры, клавиатура и тачпад периодически включаются в режиме планшета. Ну и на этом все. Цену можете посмотреть по ссылке в описании к видео. Не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок, взаимопомощи и мой личный телеграм-канал по ссылкам в описании. Старайтесь участвовать в розыгрышах по возможности. Напоминаю, Mi Band 8 в количестве 5 штук ежемесячно разыгрываются на канале за лайк, подписку и комментарий к любому видео. Резюмирую. Chuwi FreeBook 13, учитывая цену на распродаже, отличный выбор. Да, есть минусы, но они не столь значительные для подобного устройства. И напоминаю, у меня критичный контент. Чтобы вы не слышали от меня из разряда ужас, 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 дослушайте, резюмирую. Здесь я суммирую плюсы и минусы, смотрю на цену и относительно цены качества выдаю вам вердикт специалиста, который покупает девайс 6 лет на Алиэкспрессе. Этот ноутбук своих денег стоит, но только на сейле. От меня девайсу однозначное да. Добра и удачи вам, дорогие друзья.